В селе Сухой Лиман проживает более 10 многодетных семей. Зачастую, говорит председатель сельсовета, родителям в таких семьях некогда заниматься детьми, так как приходится много работать. Александр Стелюк не снимает из себя вину за трагедию, когда в пожаре погибли малыши. Обыкновенная такая сельская рабочая семья, ну как бы она была у нас на виду, но, к сожалению, случилось то, что случилось. Мы видим, что где-то есть недоработка, где-то есть так вот, какое-то упущение, что так, к сожалению, получилось такое горе. Ну, очевидно, я думаю, эту работу не очевидно, это точно, что нужно как бы более, более активно нам громадой более решать эти вопросы в другом направлении, более активно обходить эти семьи, больше уделять время Сотрудники МЧС рассказывают: по всей Одесской области сейчас проходят рейды. В них участвуют также правоохранители и социальные работники. Главная цель – разъяснить каждому, что с безопасностью шутить нельзя. Больше внимания уделяется таким слоям населения, как многодетные, неблагополучные, одинокие, престарелые. Я думаю, что я думаю, что в результате этой проделанной работы мы достучимся до каждого такими силами совместными уменьшим количество пожаров и гибели людей. В ходе рейда специалисты проводят разъяснительную работу с родителями и детьми, раздают листовки и плакаты. Любовь Литвин, мать одного своего ребенка и десяти приемных, заверила гостей, что правила пожарной безопасности соблюдает. Никогда мы не залишаем детей самих дома, мы следуем за детьми, определяем им дуже багато уваги. Если мы выезжаем на отдых, то только Або школою, або з, з нами до 18 років. Так що електрика в нас справна, ми... трагедія. Ми розмовляли з дітьми, ми обсуждали цю ситуацію в сім'ї, і я сподіваюся, що діти винесуть з цього серйозний урок.